Всем привет, друзья, здравствуйте! Вы на канале Колхозноватый Горожанин, канал, на котором картинки из жизни периодически меняются. Давно я не снимал ролики про свой автомобиль Nissan X-Trail в кузове Т-32 2018 года выпуска. Автомобилю 18 февраля 3 года, у меня закончилась гарантия. И я бы так вкратце хотел бы рассказать, какие у меня были косячки с этим автомобилем. Сразу могу сказать, ничего серьезного тьфу-тьфу-тьфу не было, но по мелочи какие-то сюрпризики все равно возникали. И один из них буквально на прошлой неделе. Ладно, давайте обо всем по порядку. Поехали. Я сейчас, кстати, еду к официалам. Значит, за 3 года владения автомобилем, как я уже сказал, особых проблем с ним, я бы даже сказал, проблем не возникало. Но по мелочи было. На 4-м ТО вы можете увидеть видео по ссылочке, в подсказочке. Там я задние колодки что-то там прикусывало, пришлось их поменять. На 3-м ТО я просил, чтобы мне устранили скрип руля. И они мне его, надо сказать, устранили. Да, все бесплатно, но скрип этот появился. Почему сейчас я туда и еду? Но я туда еду не прям вот с бухты-барахты. Я туда приехал 13 февраля к официалам. 13 февраля, друзья мои, вдумайтесь. Ниссаны делают у нас здесь в Питере. И они мне сказали, что смазка не помогает. Это бывает часто. А машина-то, кстати, 18 числа все с гарантии слетает. Я приехал 13-го. Говорят, это бывает часто. Давайте менять пыльник. Все, по гарантии мы вам поменяем. Но пыльника у нас нету. Сегодня, на секундочку, 14 февраля. А на дворе 14 февраля. Марта, масленица сегодня. Масленица. И, соответственно, сколько вот я ждал этот пыльник. Потому что пыльник везли, оказывается, из Первопрестольной. Из Москвы. Нет, ну мне отзвонились, конечно, буквально когда позавчера, что пыльник пришел мой из Москвы. Вот, и они готовы мне его поменять. Поэтому, ну, почему бы и не поменять? Потому что скрип руля, когда медленно маневрируешь, то есть на скорости он не ощущается, он присутствует. Он такой противный, как будто кого-то кто-то режет. Я думаю, что я не один такой под этими впечатлениями. Я думаю, что и у некоторых, даже, наверное, у многих владельцев Nissan X-Trail такая ситуация появляется. Если у тебя такая ситуация была, напиши, может, ты как-то сам это все устранял. Но я решил поехать к официалам. Ну вот что было. Вот скрип руля, да, колодки за 3 года. И вот неделю где-то назад начала вот эта ошибка вылетать. Ну, не ошибка, а неисправность, предупреждение о датчике парковки. Я все-таки грешу на то, что автомобиль просто грязный. Ну, очень даже грязный, чумазый. Потому что эта ошибка через какое-то время сама по себе, ну, она не исправляется, а пропадает. То есть ошибки нету. Ошибку вы вот сейчас можете увидеть, да, как она выходит у меня. И вот я выехал с парковки, и через какое-то время она у меня пропадала. Она может не пропадать там где-то минут 20, а потом пропадает все равно. Может сразу пропадать, но она все равно выскакивает с момента запуска автомобиля. Больше за 3 года эксплуатации никаких вопросов и проблем у меня с машиной ну вообще не возникало. А, да, единственное, что было, но это, конечно же, мой косяк. На зимней резине я ехал как-то, у меня машина вправо так подворачивала, думаю, что такое, думаю, дорога скользкая. Это подворачивала, когда скорость больше 110 км в час. Ну, думаю, заеду, проверю давление в шинах, и точно, правое переднее колесо у меня спустило, оп, полицейский, проезжаем, прошу прощения, до 1 атмосферы. Ну, сейчас ошибки, такой проблемы нет, она, естественно, устранилась, я это все дело, колесо подкачал, и все стало на свои места. Подъезжаю я к Nissan,
СТК Nissan к официальному дилеру устранять вот эту вот проблемку. Сказали мне, что часа полтора они это все дело будут устранять. Я думаю, минут 20-30 у меня займет на то, что тут оформить все эти бумаги. Ну, в общем, сейчас попробую скрипом показать. Вот, слышите, да? Звук руля. Как он скрипит, я думаю, вам его слышно. Ну ладно, давайте займемся устранением уже. Так, мы подъехали. Надо не забыть одеть намордник, иначе без намордника это теперь и пропуск в метро, в магазин обслуживать не хотят. Ну правильно, с них требуют же. Так, сказали, полтора часа будут устранять они всю эту ерундень. Ну плюс еще технические поли, все в составлении документов. Вряд ли они меня допустят на свою ремзону показать. Я, конечно, попрошу. Но они так ревностно относятся к этим всем моментам. Думаю, придется мне полтора часика подождать, потому что домой идти туда-обратно. Буду ждать на месте. Вперед. Ну что, заходим. Я думаю, мне сейчас выдадут кучу всякого бумажного холестерина. Ну ладно. Здравствуйте, я записывался на 18:00. Так, время московское без 25:06, 14 число. И вот мастер забирает автомобиль, я так понимаю, на мойку. Поехал обслуживаться мой Nissan. Ну, хоть здесь его отмоют. А то времени последнее время, извините за тавтологию, совершенно не хватает. Чтобы скрасить минуты ожидания, точнее полтора часа, а то и два. Тут в салоне трейд-ин еще есть, машинки продают. 21-я Волга, ГАЗ-21. 258 рублей стоит. Volkswagen Polo, 20-й год, 938. Jetta 16-го года. Это, я так понимаю, Шкода Rapid. 16-й год, 598. Что-то на восьмерку у них любимые окончания, наверное. Думают, что если на 8 заканчивается, то покупают лучше. Братишка 17-го года. Тоже на 8. 1 398 000. Кашкай. Ну, цены, я вам хочу сказать, на машины катастрофически выросли за 3 года. Потому что я свой X-Trail брал в 2018 году, естественно, новым с салона. Он 1 700 000 с копейками стоил. Но там скидка, трейд-ин. В общем, 1 440 000 обошелся. Новый X-Trail. А здесь 4-летняя. 1 400 000 практически. О чем можно говорить, если Datsun, ну, по сути, это Гранта 2019 года, 658 000 рублей. Когда я спросил, чем он отличается, кроме внешней некоторой облицовки от Гранта, мне там попытался менеджер что-то сказать, что там что-то в двигателе усилено. Ну, не знаю. И тоже посмотрите. 658. Любимое число, восьмерка. Так, Kia Rio, вообще вы сейчас будете тоже смеяться. 17-й год, 948. Я не выбираю, я иду подряд. Следующий автомобиль Nissan X-Trail, старший брат моего автомобиля, 708. 2007 года выпуска. 708. Я говорю, любимое число восьмерки, походу, в этом салоне. Mitsubishi ASX, 11 год. Не смейтесь, уже привычно. 778 на конце. Тут же напротив стоит Tiguan. 16 год. Опять не смешно. 1 458 000. Так, ну это бэушные автомобили. По трейд-ину они обычно сдаются
То есть Nissan STK, он также торгует и не новыми автомобилями. Пойдем, зайдем в зал, где новые Nissan, и посмотрим там ценники. Ну а что, время-то у нас есть, пока нам пыльник-то меняют. Так, Nissan Terrano. Тут восьмерки уже не в моде. От 1 145 000. Данный вариант стоит 1 381 000. Ну, тот же Duster, немножко в другом обличии. Так, Qashqai новый. Данный крендель стоит 1 927 000. Ой. Такие ценники стали на машины, конечно. И это Qashqai. Все, до X-Trail не могу добраться. У меня есть Qashqai за 1 763 000, но это передний привод. Цвет красивый. В принципе, у того Qashqai'чика тоже цвет красивый. Ну вот, наконец-то до X-Trail мы дошли с вами. Чуть-чуть он другой. Уже небольшой рестайлинг. У него немножко другие бампера с ребрышками, в отличие. Противотуманочки другие, в отличие от моего. Вот руль с подогревом уже. Ну, какие-то вкусняшки они, конечно, на него добавили. Ну, давайте посмотрим, в чем цена состоит вопроса. Так, двигатель 2-литровый. Ценник именно этого экземпляра 2 273 000. Ну, привод полный, у меня передний. Но все равно, ай-яй-яй, дорого. Ну вот, кстати, кнопочки на новом X-Trail на руле. Руль тоже изменил форму. Видите, он снизу немножко такой приплюснутый, спрямленный, что ли. Кнопочки все-таки на старом варианте, мне кажется, вот как у меня, поудобнее и поинтереснее. Альмера такого цвета была. Серо-синий металлик. 2 331. Тоже 2-литровый мотор. Ну, вкусняшки у него разные здесь, поэтому и ценники разнятся. Ну, в общем, с мастером переговорил, ждем. Скоро в ремзону заедет, где-то час 20, мастер сказал. Примерно это. Можно подышать воздухом пока. Мастер сделал невозможное, опустил меня на ремзону и сейчас покажет, почему происходит скрип руля. Вот это он пыльник, да, мой снят? Да, пыльник рулевого вала. Что ж происходит-то, почему он скрипит? Ну, соответственно, сюда как раз шток идет, который от рулевого руля. И, соответственно, при вращении шток вращается. И вот здесь резина была не очень, так скажем, хорошего качества. И, соответственно, возникал данный скрип. Сейчас пыльники, которые ставим, они уже модифицированные, и материал этих пыльников идет другой. И, соответственно, данного скрипа уже не будет. Не будет. Но материал у меня уже другой, пыльника будет, да, и вот можно показать, что на третьем ТО смазку вот эту, да? Да, вот здесь вот даже смазка. Да, смазка есть, и все равно она не сильно помогает. Скрип, уважаемые зрители, вы слышали. Все, спасибо большое. Пожалуйста. Все, жду. Время где-то без 27. Пыльник, друзья мои, заменен. Тут больше бюрократических бумажных моментов возникает. Сама замена пыльника рулевого управления занимает не так уж и много времени. Так, ну и по пути. Зимняя резина, комплект колес. Видели, сколько стоит. Так, а летние колеса. Видите, да, сколько стоит комплект? Посмотрим, когда мне придется их менять, насколько изменится этот ценник. Так, ну все, сделали мне все. Больше, конечно, бюрократических вот этих бумажных проволочек, особенно когда автомобиль на гарантии, там долго там все эти бумаги оформляются, там за пыльника, там бумаг, наверное, там А4, наверное, целую пачку они. Сейчас, чтобы выехать, надо штрих-код приложить, поднести. Тут для длинноруких. Ну, все. Сработало, заработало. Уезжаем. Так,
давайте какой-то итог подведем. Руль у меня не скрипит, друзья мои, руль не скрипит. И вы видели, что пыльник мне поменяли, пыльник поставили из более новых материалов, потому что завод-изготовитель уже понял, что у них косяк с этим пыльником. И смазка, что самое интересное, она, ну, как бы, она там была, его смазывали, и на какое-то время это помогает, но все равно руль начинает стонать, скрипеть, там, я не знаю, как это назвать. Но сейчас вроде все хорошо, все разрулилось. Значит, Александр Кобин, мастер, тебе огромное спасибо. Если его руководство вдруг, если ролик вдруг руководство увидит, ой, пускай его поощрит каким-нибудь способом. Ну, хотя бы благодарность объявит. Очень толковый парнишка, и всегда с ним приятно иметь дело. Воскресенье вечер, 14 сегодня, выдвигаюсь в сторону дома. Движение такое, я бы не сказал, что плотное, ну такое, оно есть. Вот. Что забыл сказать еще, уважаемые зрители, по поводу своих косячков за 3 года. Значит, еще на 3-м ТО мы мне выявляли плохое смесеобразование. Оно было в пределах нормы, но в итоге на 4-м ТО я все-таки делал промывку топливной системы. Вот, хотя заправляюсь все время на Несте. Изредка заправляюсь на Шелле. На других заправках я не заправляюсь в принципе. Ну, не знаю почему. Говорят, что вроде как и BP, но их рядом нету. Я заправляюсь на тех заправках, которые находятся где мне удобно, где я езжу обычно, да, вот поэтому. И еще был один смешной случай, даже я бы сказал забавный. Собрался куда-то ехать, не помню уже куда, морозы были, что-то за 20 градусов. Вот. Думаю, омываечку надо залить, дорога дальняя, может даже в деревню собирался, не помню уже. Капот не открывается. Думаю, да что ж такое-то? Посмотрел внизу, тросик этот идет. Я думал, может быть, вначале тросик соскочил, еще что-то. Но капот не открывается, хотя машина в паркинге стоит неотапливаемая. Ну да ладно. Думаю, заеду на мойку. Думаю, замерзло все у меня просто тупо. Намылся, там еще мойку люкс заказал, чтобы там часа полтора это все дело делали. Вот, думаю, сейчас все там разморозится и все будет хорошо. О, нифига. Записался к официалам в этот же день. Приезжаю, там кипа бумаг, там вот это все, там капот не открыть. Вот, туда-сюда. Ну, приезжай. Вот. Все, заезжаем на ремзону. Инженер по гарантии садится в автомобиль и открывает капот. Мне было крайне неудобно, жутко стыдно. Но они говорят, такое бывает. Они мне все там промазали в этот же день. И как раз таки решили вот с этим пыльником с этим я решил записаться. Ну, в общем, других каких-то неприятностей у меня на Ниссане не было. Но если кто хочет услышать историю от мастера про вариатор, я сейчас вам ее попробую практически дословно пересказать. Задал я вопрос по случаю мастеру, говорю, как вот часто у вас выходит из строя вариатор? Он сказал, не так часто, где-то из общей массы 3-5%. Почему я у него это спросил? Потому что попался мне, подкачивал колеса, на год старше Nissan, пробег там на 5000 побольше, и у него он полетел. И он мне рассказал жуткую историю, что 2 месяца он его ожидал, а гарантия на вариатор в принципе 5 лет, но сам вариатор там из Москвы, а какие-то там сопутствующие материалы, сальники, прокладки, их нету. И вот из Европы ждали 2 месяца, пока это все дело придет. Да, мастер это все подтвердил. Самое главное, сколько стоит новый вариатор? Мастер мне дал четкий ответ, это стоит 400 000 рублей. Можно ли его отремонтировать? Опять же, слова мастера, ничего не выдумываю. На его памяти был один случай, когда вариатор решили отремонтировать, дали гарантию на год или 20 000 километров. Вот. Стоило это 150 000 рублей, и через год и 2 недели этот вариатор сломался так, что ремонту он все равно больше не подлежал. Поэтому агрегат довольно-таки дорогостоящий, и я еще раз убеждаюсь в том, что не зря я поменял на 4-м ТО в нем масло.
Прошло 3 года, и автомобилем я доволен. Доволен автомобилем, несмотря там, ну это я не считаю вообще, что это какие-то там поломки, недостатки. Я считаю, что практически все было хорошо. Вот. Да, по ошибке, которая у меня выскакивает по парктроникам, он сказал, мог попасть камешек, мастер, опять же. И опять же он сказал, что если пропадает и появляется, ждите, когда она будет постоянно, то есть чтобы его можно выявить, какой там парктроник, может местами как-то его меняют. В общем, все зависит от диагностики, цена вопроса ремонта. То есть самое минимальное, это, насколько я понял, где-то стоит что-то 1500 плюс 700 рублей. Ну, где-то 2-2500 самая дешевая эта ситуация. На скорость полета это не влияет. Вот сейчас опять, вот когда я автомобиль завел, у меня это предупреждение выскочило, которое я вам показывал. А сейчас вот еду, как бы все нормально и ничего не происходит. Да, и он еще сказал, мастер сказал, что бывает такое, что это исчезает ошибка и ничего делать не надо. Поэтому или ждем ее исчезновения, или ждем, когда она себя проявит в полной красе и не будет пропадать. Тогда будем что-то с этим думать, будем, наверное, ремонтировать. Друзья мои, извините за то, что видео может быть немножко затянуто, не судите строго, я показываю то, что есть на самом деле. Сегодня я в целом остался доволен СТК Nissan. Когда недоволен, я говорю, что недоволен. Когда мне все нравится, все устраивает, я, конечно же, не буду просто так, извините, полицейские, не буду просто так наговаривать на людей, которые, в принципе, стараются. Работа у мастеров, она не такая уж прям и сладкая. Надо таким, как я, редискам бывает угождать, там, чтобы они не жаловались. Они тоже держатся за свое место, у них тоже семьи, надо кормить, наверное, их. Вот, поэтому, кому видео понравилось, поддержи канал лайком, кому не понравилось, поддержи канал дизлайком. Не забудь подписаться на канал. Про Nissan я буду еще много чего говорить, если что-то будет случаться. Но за 3 года я автомобилем доволен. Всем хорошего настроения, а главное здоровья в любую погоду. Пока-пока, до встречи на канале.